Chaitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine. Namaste Saraswati Devi Kauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschacya Deshatarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhubhai Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading the Nectar of Devotion, and we're in the southern section of the description of devotional service. Итак, мы читаем «Нектар преданности», и мы закончили главу, которая описывает личность Кришны. И теперь мы будем читать о преданных Кришны. Chapters 20 to 24 were all describing different aspects of Krishna's qualities and personality. И главы с 20 по 24 описывали различные качества личности Кришны. Krishna is described as Vishaya. He's the Vishaya. He's the object of ecstatic love. И Кришна описывается как Вишая, объект экстатической любви. And the devotees are the devotees are the reservoir of the ecstatic love. They give the ecstatic love to Krishna. А преданные являются источником любви, преданные дают эту любовь Кришне. So devotees are the ashraya. Преданные — это ашрая. So this chapter is going on to describe about devotees of Krishna and how they're the object, how they're the reservoir of ecstatic love to Krishna. И следующая глава описывает преданных Кришны и описывает то, что они являются источником любви к Кришне. All right, you can go ahead. Преданным Кришны называют того, кто постоянно поглощен сознанием Кришны. Шрила Рупа Госвами говорит, что все описанные им трансцендентные качества можно обнаружить и у преданных Кришны. Преданные Кришны могут относиться к двум категориям. Те, кто занимается преданным служением, чтобы получить доступ в трансцендентное царство, и те, кто уже достиг совершенства в преданном служении. Okay, so you have to read this carefully. A devotee is described as being someone who's always thinking of Krishna. Итак, преданные, о преданных говорится как о тех, кто всегда думает о Кришне. Right. So, and of course, thinking of Krishna means also you'll be active for Krishna. И размышление о Кришне означает также и то, что вы активны в отношении Кришны, то есть вы совершаете для него какие-то действия. So we heard about all of Krishna's qualities. Remember, there were a total of 64 different transcendental qualities describing Krishna. Итак, мы уже узнали о трансцендентных качествах Кришны, всего их 64. And then we heard about Krishna's personality. И также мы прочитали о личности Кришны. Like Dira Lita, Dira Lalita and Dira Datta, like that. There were different. О том, что является Dira Lalita, Dira Datta и другие имеют другие качества. So these qualities, some of them are also found in, not all of them, but generally they can be found in devotees of Krishna. И эти качества, они могут, они ими могут обладать также и преданные Кришны, не в полной мере, но в основном ими обладают преданные Кришны. So now Prabhupada explains that there are two classifications, or two groups of devotees of Krishna.
И Шрила Прабхупада пишет, что существует две категории преданных. One group is they're becoming perfect. They're not fully perfect. И первая категория это те, кто пытается стать совершенным, становится совершенным. So they're described as sadhakas. The word is, in Sanskrit is sadhaka, sadhaka. И на санскрите такие преданные называются садхаками. Sadhaka means somebody who's doing devotional service with the object to enter into the kingdom of God. И садхака называют того, кто практикует преданное служение с целью, чтобы войти в царство Бога. And, but then there's the other group who have already come to the perfect stage, so they're called siddhas. И также есть другая категория преданных, которые уже достигли совершенства в преданном служении, и такие преданные называются сиддами. So when we talk about sadhaka, we don't just mean ordinary devotees. We mean people who are really, really quite advanced in their... They're almost, you know, they're at the level of bhava. И когда мы говорим о садхаках, мы не имеем в виду обычных преданных. Это очень-очень возвышенные преданные, которые на самом деле находятся на уровне бхавы. Earlier we described about devotees at the level of bhava, what different qualifications they have. И ранее мы уже описывали преданных, которые находятся на уровне бхавы, и то, какими качествами они обладают. How they use every moment for the service of Krishna. Мы говорили о том, что они используют каждый момент для служения Кришне. And they're very attached to chanting the holy name. И они очень привязаны к повторению святого имени. And they love to hear and discuss topics of Krishna. Им очень нравится слушать о Кришне и рассказывать истории о Кришне, обсуждать темы, связанные с Ним. They like to live in the holy dham. Им нравится жить в святых местах, в святой дхаме. Okay, go ahead. Того, кто осознал привлекательность Кришны, но еще не вышел из материального тупика, хотя и обрел качества, необходимые для того, чтобы войти в царство Бога, называют садхакой. Садхака означает тот, кто практикует преданное служение в сознании Кришны. Описание такого преданного приводится в 11-й песне Шримад Бхагаватам 2.46. Там говорится, что садхакой, то есть человеком, практикующим преданное служение, считают того, кто обладает непоколебимой верой в личность Бога и любовью к Нему, кто дружит с преданными Кришны, кто очень сострадателен к невежественным и дает им возможность встать на путь преданного служения, а также избегает непреданных. All right, so Srila Prabhupada now goes on to describe about the disposition of a sadhaka. И Шрила Прабхупада продолжает, давая нам описание положения садхаки. So he describes that somebody who is a sadhaka, they've come to the stage where they're very attracted to Krishna. И тот, кто является садхакой, уже приходит на уровень большой привязанности к Кришне. And they've actually qualified themselves to enter into the kingdom of God. И на самом деле они уже обрели те качества, которые позволяют им войти в царство Бога. But they're still in the material world. Но они по-прежнему еще находятся в материальном мире. So then. So the word sadhaka indicates that they're cultivating their devotion in Krishna consciousness. И садхаку описывают как того, кто развивает свою преданность в сознании Кришны. And to support this, we're given the verse from the 11th canto of the Srimad Bhagavatam, where it describes the Madhyama Adhikari. И в подтверждение этому приводится стих из 11-й песни Шримад Бхагаватам, где описывается Мадьяма Адхикари. It describes how the person who has come to this stage, that they have
unflinching faith in and love for Krishna. И такой человек описывается как тот, кто обладает непоколебимой верой в Бога и любовью к Нему. And they make friends with the devotees of Krishna. Это такой человек, который дружит с преданными Кришны. They give mercy to the ignorant. Он очень сострадателен к невежественным. They try to help these ignorant people come to devotional service. Он помогает этим невежественным людям прийти к преданным, встать на путь преданного служения. And if people are atheistic or if people are offensive or they show no interest in Krishna consciousness, then they will also not be interested in them. И такой человек избегает, не интересуется теми людьми, которые являются атеистами, либо ведут себя оскорбительно по отношению к преданным. So this is actually what we would call usually the Madhyama Adhikari, or the person at the intermediate stage of devotional service. И обычно мы таких людей называем Мадхьяма Адхикари, либо тех, кто находится на среднем уровне преданного служения. And this is a healthy position for a devotee. This is a very desirable position to come to this stage of a Madhyama Adhikari, because it means this person is a preacher. И на самом деле это очень здоровое положение, это то положение, на которое желательно, чтобы преданный находился на этом уровне, на этой ступени, и такого человека мы видим как проповедника. And we should also note that such a person makes distinction between people. Мы также должны знать, что такой человек, он видит различия между людьми. He knows who to associate with and he knows who to avoid. Он знает, с кем общаться, кого избегать. So sometimes this is not appreciated by others. They think, oh, why you avoid these people? И иногда люди этого не ценят, они думают, а почему вы избегаете этих людей? But if somebody is offensive or somebody is really genuinely not interested, they don't want to know about Krishna consciousness, we don't waste our time because they may just become more offensive to Krishna. И мы не тратим наше время на тех, кто является оскорбителем Кришны, либо на тех, кто действительно не хочет ничего знать о нем, кто является истинным атеистом. So we don't want to increase people's offenses. То есть мы не хотим, чтобы люди усиливали свое оскорбительное настроение. Okay, go ahead. Когда слушая об играх Господа, преданный проливает слезы, нужно понимать, что эта влага погасит пожар его материального существования. Когда тело человека сотрясает дрожь и волосы на теле встают дыбом, это признак того, что такой преданный близок к совершенству. Примером садаки, практиковавшего преданное служение, является Биламангала Такур. So some different descriptions of emotional ecstatic symptoms are being described. И здесь описываются симптомы эмоционального экстаза. Lord Chaitanya mentions about these things in his Shikshastikam prayers. Господь Чайтанья описывает все эти вещи в своей молитве Шикшаштака. So here it's describing that if a person is shedding tears by hearing the pastimes of Krishna, then it's understood that his tears are putting out the fire of material existence. И здесь говорится о человеке, который проливает слезы, слушая об играх Кришны. И это значит, что эти слезы погасят пожар его материального существования. Right? Material existence is like a blazing fire. It's not a pleasant place. И материальное существование сравнивается с пылающим огнем. Это не самое приятное место. But if a person begins to shed tears just by hearing about Krishna, well, that means they're really advancing.
Но если преданный проливает слезы, слушая об играх Кришны, это значит, что он действительно очень возвышенный. And then other symptoms could be like shivering of the body and the standing of the hairs. И другими симптомами являются также дрожь в теле и когда волосы на теле встают дыбом. So these are symptoms of bhava being exhibited, and means he's coming to perfection. И все это признаки бхава. Это значит, что этот человек уже подходит к совершенству. So this is the kind of behavior of us. These symptoms would be seen in someone who's a sadhaka, who's actually cultivating devotional service. И эти симптомы они проявляются у садхаки, у того, кто действительно развивает в себе преданность Кришне. And we're given the example of a person cultivating devotional service like this, Bilva Mangal Thakur. Здесь приводится пример человека, который практикует преданное служение подобным образом, и это Bilva Mangal Thakur. Bilva Mangal Thakur, we told about his story some time back, how he plucked out his eyes and went to Vrindavan. И мы как-то уже рассказывали эту историю о Билва Мангале Такуре, когда он проколол себе глаза и отправился во Вриндаван. And Krishna used to come and bring him milk. И Кришне пришлось прийти и принести ему молоко. So he wrote many beautiful poems about Lord Krishna. И Билва Мангале Такур написал множество прекрасных стихов о Кришне. All right, go ahead. Когда преданный без устали занимается преданным служением и всегда действует в сознании Кришны, постоянно наслаждаясь трансцендентными расами взаимоотношений с Кришной, его называют совершенным. Этого совершенства можно достичь двумя путями. Либо в процессе постепенного прогресса в преданном служении, либо по беспричинной милости Кришны, минуя ступень выполнения всех деталей преданного служения. All right, so... Now we're hearing about the perfect devotee. И здесь мы прочитали о совершенном преданном. In other words, he's a siddha. He's achieved the stage of siddha. Это тот преданный, который достиг ступени сиды, который стал сидой. Он достиг ступени совершенства. So he's never, first of all, he's never tired of doing devotional service. Такой человек никогда не устает, занимаясь преданным служением. He's always engaged in Krishna conscious activities. Он всегда занят деятельностью в сознании Кришны. And he loves to hear about all the melodies, different pastimes of Lord Krishna. И ему очень нравится слушать о играх Господа, об играх Господа Кришны. So that is the stage of siddha, and the two different ways in which one can come to that stage. И это уровень сиды. И человек, личность может прийти к этому двумя путями. One way is by sadhana, by just doing, by the gradual progress. You do devotional service regularly, and gradually become perfect. И один путь это то, когда в процессе постепенного прогресса в преданном служении человек выходит на этом уровне, то есть он занимается преданным служением и постепенно достигает этого уровня. And the other way in which you can become perfect is by causeless mercy. И другой путь. Идя по которому вы можете достичь совершенства, это беспричинная милость Кришны. You mean person didn't do any of the details, he didn't do any of the different things which the sadhaka does. He didn't do all the things like chanting all the rounds and reading all the books and everything, but still he got mercy from Krishna. Это значит, что человек не выполняет какие-либо детали преданного служения, то есть он не следует садхане, не читает джапу и так далее, но тем не менее он получает милость Кришны. Go ahead.
Преданный, достигший совершенства с помощью регулярных занятий преданным служением, описывается в третьей песне Шримад Бхагаватам 15.25. Человек, освободившийся от ложного эго, порожденного материальным существованием, достигший совершенства мистик, получает право войти в царство Бога, называемое Вайкунтхой. Выполнение регулирующих принципов преданного служения приносит ему такую радость, что на него нисходит особая милость Верховного Господа. Ямараджа, всесильный владыка смерти, боится даже приблизиться к такому преданному. Таким образом, можно себе представить могущество преданного служения на его высших ступенях, особенно когда преданные собираются вместе и беседуют об играх Верховной Личности Бога. Эти преданные с такой силой выражают свои чувства, что их тотчас охватывает экстаз, и трансцендентные признаки появляются на их телах. Тот, кто хочет прогрессировать в преданном служении, должен следовать по стопам таких преданных. Okay, so now we have some evidence about people who achieve perfection. Итак, здесь приводится доказательство о том, что о людях, которые достигли совершенства. So we said there were two processes to achieve perfection. One was by doing regular practice, and the other was by mercy. Итак, мы уже сказали о том, что есть два способа достичь совершенства. Первый из них — это процесс, регулярный процесс преданного служения, а другой — беспричинная милость. So we're going to hear about somebody who did it by regular practice of devotional service. И сейчас мы будем прочитали о том, о человеке, который достигает совершенства благодаря регулярной практике преданного служения. So we're given a verse from the Srimad Bhagavatam, from the third canto, 15th chapter, verse 25. И здесь приводится стих из третьей песни Шримад Бхагаватам, 15 главы, это стих 25. So the devotee, he's doing regular practice. He doesn't have any false ego. Этот человек, который регулярно занимается, регулярно практикует, у него нет ложного эго. Or he may be even an advanced yogi, advanced mystic. So he's able to enter, he's qualified to enter into the kingdom, into the spiritual world, into Vaikuntha. И, возможно, он даже является мистиком, достигшим совершенства, возвышенным йоги, и такой человек получает право войти в царство Бога на Вайкунтху. So because he's doing constant, because he's constantly following the regulative principles like hearing and chanting, he becomes very ecstatic. He's very joyful. Поскольку он постоянно следует регулирующим принципам, таким как слушание и воспевание, он становится очень экстатичным, и он получает много радости. And because he's so blissful, Krishna, he gets special mercy from Krishna. И поскольку он находится в этом блаженстве, он получает особую милость Кришны. Yamaraj, the god of death, He tells his servants never to go near such a devotee. Ямарадж, владыка смерти, он говорит своим слугам никогда не подходить к такому преданному. So this is the position of an advanced devotee. Devotional service is so powerful that Yamaraj and his servants will never come near you. И таково могущество преданного служения. Благодаря преданному служению Ямарадж и его слуги никогда не подойдут к вам. And especially they will never come to a devotee who is sitting, chanting and talking about Krishna. И особенно они не приближаются к таким преданным, которые собираются вместе, говорят о Кришне и воспевают вместе именно Кришну. Yeah, it's described in the Srimad Bhagavatam. Ayur Hariti Vaipumsam Adyam Esam. Ayur Hariti Vaipumsam, that the duration of life decreases
for people who don't hear about Krishna. В Шримад-Бхагаватам говорится, что продолжительность жизни тех людей, которые не хотят слушать о Кришне, уменьшается. But if somebody is always hearing about Krishna and chanting the glories of Krishna, then they're protected. Но те, кто постоянно слушает о Кришне, воспевает его славу, они всегда защищены. Okay, so these devotees who are always talking about Krishna, they feel so much ecstasy. Their hearts are in, they always they're feeling their feelings are expressed in such in a very ecstatic manner. Эти преданные, которые постоянно слушают о Кришне, их чувства всегда проявляются в экстатической манере. And they will display sometimes they will display the different symptoms in their bodies. И иногда у них появляются различные симптомы этого, различные признаки на их телах. So anybody who wants to advance in devotional service, we should follow the example of these devotees. И тот, кто хочет прогрессировать в преданном служении, должен следовать по стопам таких преданных. We know in the Bhagavad Gita, Lord Krishna describes the behavior of the great souls, the Mahatmas. И Кришна в Бхагавад-гите описывает поведение великих душ Махатм. Махатманас тумам парта дайвим пракритим ашрита баджанти ананья манасо гьядва бутадим авьяям. And then сататам киртаянто мам ятантас чадрадаврита намашьянтас чамам бхактя нитья юкта упасате. The Mahatmas are described in the Bhagavad Gita that they're always under the protection of Krishna's divine energy. Говорится, что Махатмы всегда находятся под защитой божественной энергии Кришны. They're always chanting the glories of Krishna and endeavoring with great determination. Они всегда повторяют, они всегда воспевают славу Кришны и and endeavoring with great determination. И всегда бесконечно преданы или решимы, полны решимости в сознании Кришны. So we want to try to follow the example of these kind of devotees. И поэтому мы стараемся следовать примеру таких преданных. Go ahead. Прохлада Махараджа говорил, что не кланяясь возвышенным преданным, невозможно достичь совершенства в преданном служении. Великий мудрец Маркандея Риши достиг совершенства в преданном служении, просто соблюдая эти правила и принципы служения. All right. So Prahlad Maharaj himself, who is a great devotee, he says, nobody can come to the perfect stage unless they bow down before the great devotees. И великий преданный Прохлада Махараджа говорил, что не кланяясь возвышенным преданным, невозможно достичь совершенства в преданном служении. We know Prahlad himself, Prahlad Maharaj got the mercy from Narada Muni and he said he could never give up the lotus feet of Narada Muni. И мы знаем, что Прохлада Махараджа получил милость Нарады Муни, но он, мы знаем, что он никогда не оставлял его стоп. So it's very important that if we want to become perfect in our devotional service, we have to get the blessings from the devotees. И это очень важно, что мы хотим стать совершенными в служении Кришне и получить благословение от возвышенных преданных. So bowing down before the devotees is very important. Поэтому склоняться перед преданными, кланяться им является это очень важно. And then we're given the example of Markandeya Rishi, how he became perfect. И также здесь приводится пример того, как Маркандея Риши достиг совершенства.
he did sadhana, he practiced the regulative principles of devotional service. Он следовал садхане, практиковал регулирующие принципы преданного служения. If you do regular devotional service, then gradually you make advancement. И если вы регулярно занимаетесь преданным служением, то постепенно вы достигнете совершенства. And one day you'll become perfect. То постепенно вы станете с преданным и достигнете однажды совершенства. Okay, go ahead. Пример достижения совершенства в преданном служении по беспричинной милости Господа приводится в Шримад-Бхагаватам, где рассказывается о брахманах, совершивших яги, жертвоприношения, и их женах. Когда на жен этих брахманов низошла милость Господа Кришны, и они ощутили экстаз любви к Богу, их мужья сказали: «Эти женщины не проходили через очистительные обряды, такие как получение священного шнура, не жили вашими духовного учителя, не налагали на себя эпитимии и не размышляли о смысле соблюдения ритуалов и обрядов, но, несмотря на это, добились благосклонности Кришны, которые ищут даже великие мистики. Не чудо ли это? Эти женщины достигли совершенства, тогда как мы, брахманы, даже совершив все очистительные обряды, не можем достичь этой высокой ступени». All right, so we had Markandeya Rishi as the example of somebody who became perfect by sadhana. Now we've got examples of people who became perfect by causeless mercy. Итак, нам уже был приведен пример Маркандея Риши, который достиг совершенства благодаря следованию садхане. А теперь мы читаем о том, как люди достигают совершенства благодаря беспричинной милости. And the example is of the yagna patnis, meaning the wives of the brahmanas who were doing yagya. Здесь приводится пример яги патни, то есть жен брахманов, которые проводят яги. Right. That story, that pastime is told in the 10th canto of the Srimad Bhagavatam. Об этой лиле говорится в 10-й песне Шримад-Бхагаватам. Lord Krishna and the cowherd boys were in the forest of Vrindavan one morning, and they were very hungry. They had not taken any breakfast. Однажды Кришна с мальчиками-пастушками были в лесу, и они очень сильно проголодались, поскольку они не взяли с собой завтрак. So the cowherd boys saw that there were some brahmanas there who were doing a yagya, and they had a lot of nice foodstuffs already for the yagya. И мальчики-пастушки увидели, что неподалеку находятся брахманы, у которых очень много всяких вкусных блюд, которые были приготовлены ими для яги. So these brahmanas were doing a karmakandi yagya. It was not a devotional yagya, but it was for material benefit. И на самом деле эти брахманы проводили кармаканда ягью, то есть она не была предназначена не была направлена на духовные цели, она была предназначена для получения материальных выгод. So the cowherd boys asked Lord Krishna. They said, you know, we didn't have any breakfast. Can we go and ask these brahmanas for some of their food? And Lord Krishna said, well, you can go, but you know, don't be surprised if they don't give you. И мальчики-пастушки сказали Кришне: Кришна, можно мы пойдем к этим брахманам и попросим у них еды? Мы так голодны, мы ведь не взяли с собой завтрак. Кришна сказал: конечно, вы можете пойти, но не удивляйтесь, если они ничего вам не дадут. And so the cowherd boys went there, and they asked the brahmanas, but the brahmanas just ignored them. They just pretended they didn't hear them. И мальчики-пастушки отправились туда и подошли к брахманам с просьбой. Однако брахманы даже не отреагировали на их просьбы, притворившись, что они их не видят. So when they came back,
You know, they were feeling very despondent, very unhappy that they didn't give anything. Lord Krishna told the cowherd boys, they said, you know, this is the nature of begging. When you beg, sometimes you will be given, not every time. И когда они вернулись обратно к Кришне, они были очень подавлены, очень расстроены. Но Кришна сказал, вот таково, таково прошение милости. Иногда вы ничего не получаете. But then Lord Krishna told the cowherd boys, he said, go and ask their wives now. Go and ask the wives for some food. И тогда Кришна сказал, а теперь пойдите и попросите еды у их жен. Now we often see, it's interesting, we often see that, you know, men, very, you know, they're selfish, materialistic, not very pious, but their wives can be very pious and very devotional. Часто можем видеть, что мужчины, они очень эгоистичные и материалистичные и неблагочестивы, в то время как их жены, в то время как женщины, они обладают благочестием, очень благочестивы. So when the cowherd boys went there and asked the wives of the brahmanas, they said, what, Lord Krishna is there and Lord Balaram? And they said, oh, yes. And they immediately, they brought many foodstuffs and they came running to give the food to Krishna and Balaram. И когда мальчики и пастушки пришли к женам брахманов, и они увидели среди них Кришну и Балараму, они были в восторге от этого, и они немедленно побежали и принесли всю еду им. They'd heard about Krishna and Balaram before, and they'd heard about his wonderful pastimes and how he killed some of these different demons. Они слышали уже о Кришне и Балараме до этого, и они слышали о том, как они об их замечательных деяниях, когда они убили множество демонов. They were very excited, very eager to see Krishna and Balaram. Они не желанием увидеть Кришну и Балараму. So these wives of the yagnik Brahmins, they're called the Yajna Patnis. Patni means the wives. The wives of the Yajnik Brahmins are called Yajna Patnis. They were an example of people who got causeless mercy of Krishna. Эти Yajna Patni, то есть жены брахманов, которые проводят яги, являются примером тех, кто получил беспричинную милость Господа Кришны. So their husbands, the brahmanas, they couldn't understand how the wives had become so advanced. Их мужья брахманы не могли понять, как их жены стали настолько продвинутыми, возвышенными. Because they got the mercy of, they came to the, they had developed the stage of love of Krishna prem. Поскольку они смогли, they can develop. No, they already had developed. Поскольку они уже развили в себе любовь к Кришне прямо. So the brahmanas, their husbands, they were appreciating that. How is it our wives are, they became so advanced? И их мужья удивлялись, как наши жены смогли достичь такого совершенства. Because they didn't do any of the different rituals and processes which are required for making advancement. Поскольку они не совершали никаких обрядов и другой деятельности, которая необходима для того, чтобы достичь этой высокой ступени. They didn't accept the sacred thread, just like, you know, the Brahmin initiation, you get the sacred thread. It's a sign you're advancing a little. Они, эти женщины, не проходили через обряды, такие как получение священного шнура. То есть, когда мы видим священный шнур на человеке, это значит, что он достаточно продвинут, то есть он немного выше, чем все остальные. And these ladies also, they never went to stay in the ashram of the spiritual teacher. И эти женщины никогда не жили в ашраме духовного учителя. And these women were married, so they didn't follow any principles of celibacy.
И эти женщины были замужем, это значит, что они не следовали принципу целибата. And they didn't really do any great austerities. И они не совершали никаких великих аскез. And they didn't study philosophy. Они не изучали философию. But still, they've got the favor of Krishna. Но несмотря на все это, они получили благосклонность Кришны. And even great yogis and mystics, they're desiring to get that mercy of Krishna, and they don't get it. И даже великие йоги и мистики, которые горят желанием обрести эту милость, они не получают ее. So these women actually had developed prema bhakti. То есть на самом деле эти женщины развили према бхакти. But their husbands, who were brahmanas, and they performed all the rituals, they did not have their advancement of their wives. Но их мужья, брахманы, которые совершали все необходимые ритуалы, они все же не смогли достигнуть той ступени, которой достигли их жены. So these wives, the Yajnapatnis, are examples of causeless mercy. И жены брахманов, Яджнапатни, это пример беспричинной милости Господа Кришны. Go ahead. Нечто подобное сказал Нарада, обращаясь к Шукадеве Госвами. Дорогой Шукадева Госвами, тебе никогда не приходилось жить вашими духовного учителя, и тем не менее ты постиг глубины трансцендентной мудрости. Ты никогда не совершал суровых аскез, но, несмотря на это, чудесным образом достиг высшей стадии совершенства любви к Богу. All right, so another example of causeless mercy is the case of Sukadeva Goswami. Еще один пример беспричинной милости – это Шукадева Госвами. And this was Sukadeva Goswami's position was appreciated by Narada Muni. И положение Шукадева Госвами очень оценил Нарада Муни. Нарада Муни personally said to Sukadeva Goswami, he said, "You never took any trouble to, you never stayed with a spiritual master. You didn't take any guru." И Нарада, обращаясь непосредственно к Шукадеве Госвами, сказал: ты никогда не жил вашим духовным учителем, у тебя никогда не было гуру. But you've got so much transcendental knowledge. You're on such a high level. You have so much transcendental knowledge. Но тем не менее ты находишься на таком высоком уровне, у тебя очень глубокое трансцендентное знание. And you didn't take any trouble to do any austerities. И ты никогда не совершал суровых аскез. But you're on the highest stage of love of God. You've got prema bhakti. Но несмотря на это, ты находишься на высшей ступени любви к Богу. У тебя есть према бхакти. So this is another example of causeless mercy. Таким образом, это еще один пример беспричинной милости. So the two cases are there. The Sukadeva Goswami and the wives of the Brahmins performing yajna. They're both examples of causeless mercy. Итак, перед нами два примера беспричинной милости. Это Шукадева Госвами и жены брахманов, совершающих йоги. And causeless mercy means they got the blessings of the Supreme Personality of Godhead. И беспричинная милость — это значит, что все они получили благословение Верховной Личности Бога. Go ahead. Шукадева Госвами и жены брахманов, совершавших ягью, наглядные примеры преданных, достигших совершенства в преданном служении по милости Верховной Личности Бога. Go ahead. Next. Paragraph, yeah? Вечное совершенство. Вечно совершенными называют тех, кто достиг уровня Шри Кришны, обретя вечную, исполненную блаженство жизнь, и своим трансцендентным любовным служением способен привлечь Господа Кришны. Для этого понятия существует специальный термин – нитья сидха. Живые существа делятся на два класса – нитья сидха и нитья бадха.
Разница между ними в том, что нитья ситхи всегда пребывают в сознании Кришны, ни на мгновение не забывая о нем, тогда как нитья бадхи, вечно обусловленные души, забыли о своих взаимоотношениях с Кришной. Alright, so now we're hearing about eternal perfection. Eternal perfection in Sanskrit is called nitya siddha. И сейчас мы будем читать о вечном совершенстве, которое на санскрите называется нитья сиддха. So it's described some persons have achieved eternal blissful life on the, exactly on the same level as Lord Krishna. И это описывает вечное совершенство, достигая вечно совершенными называют тех, кто достиг уровня Шри Кришны, обретя вечную исполненную блаженство жизнь. And they, because of their level, they're able to attract Krishna by their service. И поскольку они находятся, достигли этого уровня, они способны привлечь Кришну своим служением. So these people are called Nitya Siddha, or eternally perfect. И такие люди называются Нитья Сиддами, или вечно совершенными. Living entities are in two classes. One is called Nitya Siddha, and the other is Nitya Buddha. Nitya Siddha means eternally perfect, and Nitya Buddha means eternally conditioned. И живые существа делятся на два класса: Нитья Сиддха и Нитья Бадха. Нитья Сиддха они являются вечно совершенными, а Нитья Бадхи вечно обусловленными. So the Nitya Siddhas, they never forget Krishna at any moment, at any time. They never forget Krishna. И нитья сиддхи никогда не забывают Кришну, ни на мгновение. But the nitya buddhas, the conditioned souls, we, like us, we forget our relationship with Krishna. Однако нитья бадхи, вечно обусловленные души, такие как мы, забыли о своих взаимоотношениях с Кришной. Go ahead. Положение Нитья Сиддх, Верховная Личность Бога, Господь Кришна объясняет в Падмапуране, рассказывая Сатьябхама Деви историю своего прихода на землю. Он говорит ей: «Дорогая Сатьябхама Деви, я пришел на землю по просьбе Господа Брамы и других полубогов. Те, кто родился в семье Яду, мои вечные спутники. Дорогая жена, не думай, что мои спутники хоть на миг разлучаются со мной. Они мои личные экспансии. И да будет тебе известно, что они почти так же могущественны, как я. За свои трансцендентные качества они очень и очень дороги мне, так же, как и я им. Нитья Сиддха вечно совершенным преданным считают того, кому доставляет радость слушание об играх Господа Кришны, который он явил, пока со своими спутниками находился на земле». Right. So the Nitya Siddhas, is this, the position of the Nitya Siddhas is being described with evidence from the Padma Purana. И положение Нитья Сиддх доказывают примеры из Падма Пураны. And it's told how Lord Krishna was speaking to his wife Satyabhama and telling her about the position of the Nitya Siddha devotees. И здесь приводится пример того, как Господь Кришна разговаривает со своей женой Сатьябхамой, рассказывая ей положение, которое занимает нитья сиддхи. Right. Krishna had many, many wives in Dwarka, and the principal wife was Rukmini, and the number two wife was Satyabhama. И у Кришны в Двараке было очень много жен, и самой главной женой была Рукмини, и второй женой была Сатьябхама. Satyabhama was given to Lord Krishna. She was a daughter of Satrajit. И Сатьябхама была дана в жены Кришны, а Кришне, а она была дочерью Сатраджита. Satrajit had the Shyamantaka jewel. You can read the story about the Shyamantaka jewel and how Lord Krishna got Satyabhama as his wife. И вы можете прочитать историю о камне Симантака и о том, как Господь Кришна получил Сатьябхаму в качестве своей жены. So Lord Krishna told Satyabhama about, first of all, he tells Satyabhama that
why Krishna says why he came to this planet. He said, I was requested by Lord Brahma and the other demigods to come here. И Кришна рассказывал историю своего прихода на эту землю с Сатьябхами. Он сказал, что он пришел на эту землю по просьбе Господа Брамы. Right, the planet Mother Earth was overburdened with many demonic Kshatriya kings. И Мать-Земля, она была, сгибалась под тяжестью демонических царей. And because the kings were all demonic, it was a great burden on the earth planet, and Mother Bhumi was in a very sorrowful condition. So she went to appeal to Lord Brahma, and then Lord Brahma went to Shirodakshaya Vishnu to pray. И Мать Бхуми, она была тяжесть демонических царей очень давила на мать Бхуми, и она обратилась со своей скорбью, со своей печалью к Господу Брахме, который отправился с молитвами к Махавишну. So Lord Brahma and Bhumi and all the demigods, they all prayed to Krishna that you have to come to save the planet, you have to remove all these demons. И Господь Брахма, Мать-Земля и все остальные полубоги стали молить Господа Кришны о том, чтобы он снизошел на землю и уничтожил всех этих демонов. So Lord Brahma, he doesn't actually see Vishnu, but Vishnu is residing in Svetadvipa, in the milk ocean, but Brahma is meditating on Lord Vishnu. И на самом деле Брахма не видел Господа Вишну, поскольку Господь Вишну медитировал на водах молочного океана на Шветадвипе. Господь Брахма лишь обращался к нему в своих молитвах. And so the message came to Lord Brahma that very soon the Lord would appear and he would come in the family of the Yadu dynasty. И очень быстро Господь Брахма получил ответ о том, что Господь Кришна явится в династии Яду. And he instructed, the instruction was given to the demigods, they could also take birth in the Yadu dynasty. И полубогам также были даны наставления о том, что они должны тоже появиться в династии Яду. And Krishna would also come with his associates as well, and they would all come. И Кришна также придет со всеми своими приближенными. So Krishna told Satyabhama that those people who were born in the family of the Yadus, they were all Krishna said, they're all my eternal associates. И Кришна сказал Сатьябхаме, все те, кто родился в династии Яду, мои вечные спутники. Eternal associates means they're nitya siddhas. И вечные спутники, это значит нитя сиддхи. People like Vasudev and Devaki. Такие люди, как Васудева и Деваки. Акрура. Акрура. Сатьяки, Дарука, all of these different people. Сатьяки, Дарука, все эти люди. So Krishna warns Satyabhama, he tells her, you should not, don't ever think that my associates are ever separated from me. И Кришна говорит Сатьябхаме, никогда не думай, что мои спутники могут быть разделены со мной. And Krishna said, they're almost as powerful as he is. И он говорит, что они столь же могущественны, как и он сам. And they're very, very dear to Lord Krishna. And of course, Lord Krishna is very, very dear to them. И я очень-очень дорог, и все они очень-очень дороги Кришне, а Господь Кришна очень-очень дорог им. And then, at the end, after hearing, after saying, after quoting this, then Srila Prabhupada has written that anybody who becomes ecstatic by hearing the pastimes of Krishna,
when Krishna was present, with, then it's understood that person is also Nitya Siddha, eternally perfect. И далее, после этой цитаты из Падма Пурана Шрила Прабхупада говорит, что Нитья Сиддхами, вечно совершенными преданными, считает тех, кому доставляет радость слушание об играх Господа Кришны, когда он, который он являл, пока со своими спутниками находился на земле. Okay, so will we just read a bit more? В 10-й песне Шримад Бхагаватам 14.32 говорится: «Воистину удача, выпавшая на долю обитателей Вриндавана, Нанды и других пастухов, беспредельна. Верховная Личность Бога, Высший Брахман, действительно стал их близким другом». So some more examples about the eternal associates and Nitya Siddhas are given. Приводится еще пример о нитья-сиддхах, вечных спутниках Господа. And they are described to be the residents of Vrindavan, that people like Nanda Maharaj and the other cowherd men. Это обитатели Вриндавана, такие как Нанда Махарадж и другие пастухи. Krishna is their very intimate friend. Кришна их очень близкий друг. So they're also eternally perfect souls. А также они вечно совершенные души. Read the next section. Похожие слова есть в другом месте 10-й песни Шримад Бхагаватам 26.10. Когда Господь Кришна поднял холм Говардхана, пастухи, на защиту которых встал Господь, остолбенели от изумления и обратились к Нанда Махараджа с вопросом: «Дорогой Нанда Махараджа, скажи нам, почему мы так сильно привязаны к Кришне, а Кришна так нежно привязан к нам? Означает ли это, что он сверхдуша, находящаяся в каждом?» Okay, so from 10th canto Srimad Bhagavatam, this is about Krishna's Govardhan Lila. И здесь говорится о Говардхана Лиле Кришне, которая приводится в 10-й песне Шримад Бхагаватам. So, of course, Krishna picked up the Govardhan Hill to protect all the people of Vrindavan, all the cows and all the cowherd men and the gopis, everybody came under the hill. И Кришна поднял холм Говардхана для того, чтобы защитить всех жителей Вриндавана, всех пастухов, всех пастушек, всех гопи, всех коров и мальчиков-пастушков и гопи. So after the pastime, after Krishna had put down the hill, then all the people, the Vrindavan, the people, they came to Nanda Maharaj and they were asking him that, you know, how is it that you are so attached to Krishna? И после того, как эта лила завершилась, после того, как Кришна уже поставил холм Говардхана на место, все пастухи отправились к Нанда Махараджа с вопросом: «Скажи нам, почему мы так сильно привязаны к Кришне?» And we see Krishna is also so attached to you, to all of us. И мы видим, что Кришна, почему Кришна, ты так привязан к Кришне, и почему Кришна так привязан к тебе и ко всем нам. So we are attached to Krishna, and Krishna is attached to all of us. So maybe, does it mean Krishna is the super soul in the heart of everyone? Мы привязаны к Кришне, а Кришна привязан к нам. Значит ли это, что Кришна это сверхдуша, находящаяся в сердце каждого? Yeah, go ahead. Все обитатели Вриндавана и Двараки, пастухи и члены династии Яду, являются вечно освобожденными и преданными Господа. Когда бы по своей беспричинной милости Господь не приходил на нашу планету, эти преданные, чтобы помочь ему в его играх, приходят вместе с ним. Это не обычные живые существа, а не обусловленные души. Это вечно освобожденные личности, входящие в ближайшее окружение Верховного Господа. И подобно Господу Кришне, который, нисходя сюда, ведет себя как обыкновенный человек, члены рода Яду и обитатели Вриндавана тоже ведут себя как обычные люди.
Однако это не обычные люди. Они обладают той же свободой, что и сам Господь Кришна. So Prabhupada is explaining to us about these people, about the members of the Yadu dynasty and the cowherd men and all of these different associates of Krishna, that they're all eternally perfect devotees, they're all nitya siddhas. Здесь Кришна, здесь Шрила Прабхупада рассказывает о спутниках Господа Кришны, об обитателях Вриндавана, о том, что все они являются нитья сиддхами, вечно совершенными душами. So when Krishna comes, they also come with him. И когда приходит Кришна, они также нисходят вместе с ним. And we should understand, just like Krishna is not an ordinary person, these people who come with Krishna, they are also not ordinary. И мы должны понимать, поскольку Кришна является необычным человеком, и все те личности, которые приходят вместе с ним, они также не являются обычными людьми. They are eternally perfect. They are eternally liberated souls. Они вечно совершенные, они вечно освобожденные души. So we should never think of them as being ordinary people. И мы никогда не должны думать о них как об обычных людях. But they behave just like ordinary people. Однако они ведут себя как обычные люди. Just like Krishna behaves like an ordinary person. Подобно тому, как Кришна ведет себя как обычный человек. Okay. So we'll stop here today. Сегодня мы здесь остановимся. Are there any questions? Yes, there are some questions in the chat. Yuvati Mataji, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Вся слава Шриле Прабхупаде. Часто говорится, что майя очень сильна, но духовная энергия сильнее, чем материальная. Спасибо. Хари Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances or words to Шрила Прабхупада. It's often said that майя is very strong. But is spiritual energy stronger than material energy? Well, it's all the energy of Krishna. Всё это энергия Кришны. Of course, it's a different nature. The spiritual energy is eternal. It's in material energy is. Well, material energy is described in the Bhagavad Gita, Daivihi Esha Gunamihi, Mama Maya Durachiya, very difficult to overcome. И на самом деле эти энергии просто имеют разную природу, и духовная энергия имеет вечную природу, а природа природа материальной энергии описывается в Шримад Бхагаватам. И материальная энергия — это то, что очень сложно преодолеть. But when we take shelter of Krishna, then we can overcome it. So we can understand that Krishna is the controller of the energy. Но когда мы принимаем прибежище Кришны, то мы становимся способны преодолеть эту энергию, поскольку это энергия Кришны. Where there is Krishna, there is light. And where there is no Krishna, then there is darkness. Там, где находится Кришна, там всегда есть свет. Там, где нет Кришны, там всегда тьма. So as soon as we engage in Krishna conscious activities, then we conquer the material energy. И поскольку мы занимаемся преданным служением, мы одерживаем победу над материальной энергией. So we should understand that the spiritual energy definitely can conquer the material energy. И мы должны понимать, что духовная энергия несомненно одерживает победу над материальной энергией. Just like light can conquer darkness. Подобно тому, как свет превосходит тьму. So Krishna is never conquered by Maya. И майя никогда не может одержать победу над Кришной. Okay. Next question? Yes. Елена Дмитриева Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, мои поклоны, пожалуйста, примите. Вот два вопроса. Первый. Кришна говорит в Бхагавадгите: мой преданный никогда не погибнет. О преданном какого уровня здесь идет речь? И что значит, что преданный никогда не погибнет? Спасибо.
Hare Krishna Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. I have two questions. The first one is, in Bhagavad Gita, Krishna says, my devotee will never perish. And what level of a devotee are we talking about here? And what does it mean that devotee will never perish? Well, devotee, we're hearing today, what is a devotee? Someone who is absorbed in Krishna, who never forgets Krishna, that is devotee. И сегодня мы говорили о том, кто такой преданный. Это тот, кто постоянно поглощен Кришной, кто никогда о нем не забывает. Krishna says, as you surrender to me, I reward you accordingly. So in proportion to how you've surrendered to Krishna, Krishna will reciprocate with you. И также Кришна говорит, что точно так же, как ты предаешься мне, так, таким же образом я тебе и отвечаю. And Krishna what? Krishna will reciprocate how you surrender. И таким образом Кришна, он отвечает взаимностью на то, как вы предаетесь. If we only think of Krishna 10 minutes a day, we can't expect Krishna is going to think of us 24 hours a day. Не думайте, что если вы 10, только 10 минут в день думаете о Кришне, он будет думать о вас целыми часами. But if we sincerely want to take shelter of Lord Krishna, if we give our heart, in our heart we really want to take shelter of Krishna, then Krishna will help us. Но если мы предаемся Кришне, если мы полностью отдаем ему свое сердце, то тогда Кришна помогает нам. We have to understand, we make our own plans, but we have to surrender to Krishna's plan. Мы должны понимать, что да, у нас есть свои собственные планы, но при этом мы должны предаваться полностью плану Кришны. What is Krishna's plan for us? Каков план Кришны на нас? You know, we're making our own plans. We're thinking what we want for our comfort and for our sense gratification. But Krishna knows what is actually good for us. И у нас есть свои собственные планы. У нас есть план о том, как сделать все так, чтобы было нам комфортно, чтобы наши чувства получали удовлетворение. Но у Кришны есть свои планы на нас. So Krishna says, my devotee will never perish. Means you'll never lose the benefit of whatever service you've done for Krishna. И Кришна говорит, мой преданный никогда не погибнет. Это значит, что ты никогда не потеряешь то благо, которое ты получил от служения Кришне. Whatever devotion you've put in your spiritual bank account, that will remain intact. И это значит, что какую бы преданность ты не вложил, не положил на свой банковский счет, преданность Кришне, все это вернется к тебе. Even though sometimes you may give up Krishna consciousness, you may go away, sometimes you may come back, that service will still be there to your credit. И даже иногда, если вы уходите из сознания Кришны на какое-то время, покидаете его, а потом снова возвращаетесь, это значит, что преданное служение все еще находится с вами, то есть у вас есть этот запас. So we have to understand Krishna does care about us. He has his plans. He wants to help us to come back to him. И мы должны понимать, что Кришна заботится о нас. У него есть план, как вернуть нас обратно к нему. Do you want to go? Is the question, yeah? Yes. Do you want to go back to Godhead? Вы хотите вернуться обратно к Богу? Do you really want to go? Are you serious about it? Вы действительно хотите? Вы действительно серьезны в этом?
I heard the other day one devotee was saying, he said, I'm quoting Prabhupada, he said, Prabhupada said, problem is we don't really want to go back to Godhead. Я как-то слушал беседу одного преданного со Шрилой Прабхупадой, и он сказал, Шрила Прабхупада, а мы на самом деле не хотим вернуться домой, обратно к Богу. We want to hold on to some sense gratification. Мы хотим просто продолжать давать своим чувствам наслаждение. We don't realize the ultimate sense gratification is there, back to Godhead. Мы даже не понимаем, что конечное наслаждение нашим чувством принесет возвращение обратно к Богу. Mm-hmm. Second question? Yeah. И второй вопрос, Матаджа. Я хотела здесь уточнить по поводу вернуться обратно к Богу. То есть вот это желание, оно вырастает из двух моментов, что мы разочаровываемся в материальном мире и привязываемся к Кришне. То есть, если, допустим, мы пока что только потихоньку разочаровываемся, но не сильно привязались, вот это и желание не возникнет, да, вернуться к Богу. То есть, чтобы вернуться к Богу, нам же нужно прям понять, узнать, кто такой Кришна, да, вот правильно? Не хватит одного лишь разочарования. Am I understand correctly? If we to come back to Godhead, we should be disappointed in this world, and we should be very attached to Krishna. And am I understand correctly that to attach to Krishna, we should to know more about him? Yes, you're right. Да, вы правы. You have to know more about Krishna. You should be pessimistic about the material world, that there's no real happiness here in this material world. Да, вы должны больше узнать о Кришне. У вас должно быть некоторое разочарование, пессимизм в отношении материального мира, что здесь нет никакого счастья. And we should be anxious to go back to Krishna. И мы должны очень желать вернуться обратно к Богу. That we can dedicate ourselves fully to Krishna. А мы должны полностью посвятить себя Кришне. Mm-hmm. Next question? Yeah. Вопрос, Матаджи, следующий, пожалуйста. Матаджи? Лена Матаджи. Так, я зачитаю тогда вопросы. И второй вопрос был такой. Нет, я просто микрофон включала, у меня телефон. Давайте. Хорошо, давайте. Угу. Плод преданного служения – это новое служение, правильно я понимаю? А может быть плодом преданного служения какой-то материальный результат? Спасибо. The next question. The fruit of devotional service is new service. Am I understand correctly? Or maybe the fruit of devotional service is some kind of material fruit? The fruit of devotional service is, well, can develop love of God. И плод преданного служения – это может быть развитием любви к Богу. You want to develop Krishna prema. You want to. That's the real fruit of devotional service, right? We grow the fruit. The tree grows, and we will develop love for God. И Кришна према – это истинный плод плод преданного служения. То есть дерево преданности, оно растет, и любовь к Богу – это плоды этого дерева. That's the goal of life. Krishna Prem, Prem Pramato Mahan. The goal of life is to develop love of God. And we develop love of God by doing devotional service. И это на самом деле цель жизни, развить любовь к Богу, и благодаря преданному служению мы развиваем в себе эту любовь.
And you could say the fruit of devotional service is you get more devotional service. Вы можете сказать, что плодом преданного служения это является еще больше преданного служения. Because we're a long way from developing love of God, so in order to help us to get to love of God, we get more devotional service. Поскольку путь по обретению любви к Богу очень длинный, то чтобы помочь нам в этом, чтобы прийти к Богу, обрести любовь к Богу, нам нужно больше заниматься преданным служением. And the more we do devotional service, the closer we'll come to love of God. И чем больше мы занимаемся преданным служением, тем ближе мы подходим к любви к Богу. Is it clear? Этот момент понятен, Лукич? Да, я поняла, просто я заметила две вещи. Первое, что когда я что-то делаю, то мне потом еще больше дают служение. Вот эту вещь я заметила. И вторую вещь я слышала, что, ну вот если ты хочешь там что-то, то-то, то-то, вот ты служишь, и у тебя благочестие появляется. Вот такой еще момент я слышала. Yes, I understood this, but I realized that when, for example, I just serve, then they give me much more service after this. And when you, and the second point is, when you just serve a lot, then you get some piety. Yes. Not just piety, but you get assets to Krishna consciousness. You get, it's not just ordinary material piety, but you develop the qualities which help you to develop love for Krishna. И да, все верно. Это не простое какое-то материальное благочестие. Таким образом вы развиваете качество, чтобы развить любовь к Кришне. The asset of devotional service is you get the qualities which will allow you to become a better devotee. И это позволяет вам преданное служение позволяет вам стать еще более лучшим преданным. Okay. Next question. Yeah. Следующий вопрос Ювати Матаджи. Хари Кришна Гуру Махарадж. Если земля сгибалась под тяжестью демоничных царей в конце Двапара-юги, то как же она выдерживает их сейчас, когда положение гораздо хуже? И почему она сейчас не обращается с молитвами к Господу Кришне? Спасибо. Хари Кришна Гуру Махарадж. If the earth was bent under the just weight of demonic kings at the end of Dvapara Yuga, then how can it just tolerate them now when the situation is much worse? Why is she not praying to Lord Krishna now? Well, you have to now is Kali Yuga, so this is the condition of this. Expect these things happen in the Kali Yuga. Сейчас век Кали, сейчас Кали-юга, и такие вещи, они весьма ожидаемы в это время. Previously, there were really many demonic kings. There were really because millions of them all gathered there at Kurukshetra War, and they were all removed during the Kurukshetra War. И в прошлом было огромное количество, огромное множество этих царей, миллионы и миллионы, и все они собрались на поле битвы Курукшетра, и там они были уничтожены в результате войны. So now things are happening, you see things taking place, you see things like, you know, we had wars, we had world wars, now we've got this COVID, which is much worse than the world war, and many people are also dying. И сейчас другие ситуации, да, сейчас есть войны, и мировые войны, но, например, даже ситуация с ковидом, тот же ковид, эта ситуация гораздо хуже, чем мировая война, убивает очень много людей.
But the situation was that Krishna had to come to re-establish Dharma. He came to establish, to put, you know, well, Maharaj Yudhisthira was there. He wanted the Pandavas to rule. And so he put Maharaj Yudhisthira on the throne to rule. И в те времена это была война для того, чтобы пандавы сражались на этой войне для того, чтобы возвести Махараджа Юдхиштхиру на трон. And Krishna spoke Bhagavad Gita for the benefit of all of us in the Kali Yuga. И Кришна рассказал Бхагавад Гиту ради блага всех тех, кто родится в Кали Югу. And the Srimad Bhagavatam appeared in the absence of Lord Krishna. И в отсутствие Господа Кришны уже появился Шримад Бхагаватам. So although Lord Krishna is gone, Srimad Bhagavatam is here, and we can get light from the Srimad Bhagavatam. И несмотря на то, что Кришна ушел, Шримад Бхагаватам находится здесь, и мы получаем свет знаний Шримад Бхагаватам. In the Kali Yuga, the Lord is here also in the form of His holy name. И в Кали Югу Господь находится здесь также в форме своего святого имени. So different. There are many different benefits in the Kali Yuga. Поэтому в Кали Югу очень много различных благ. Okay. Next question. Yeah. Зачитаете или мне зачитать? Зачитаю. Вопрос от Александра. Харе Кришна, ваше святейшество, делаю какое-то служение, возникает гордость. Затем грубо веду себя, оскорбляю преданных, что делать? Харе Кришна, your holiness, I do some service, just, but pride arises, and then I behave rudely and often offend the devotees. What to do? Well, you have to become humble. That's important. You have to control your tongue. What you speak. Вам нужно стать смиренным. Это очень важно. Вам нужно контролировать свой язык. You have to offer your obeisances to people you offend and apologize. Вы должны предлагать свои поклоны тем людям, которых вы оскорбляете, и просить у них прощения. So speaking in such a manner to offend people is not very, that's the mode of ignorance. И когда мы разговариваем с людьми в таким образом, это на самом деле было невежество. You have to regret this kind of behavior, and if you have to beg the devotees, please help me, please make help me to become humble, help me to control my tongue. И вы должны сожалеть о таком поведении, просить преданных в том, чтобы они помогли вам избавиться от такого поведения и научиться контролировать свой язык. So try to chant the holy, you know, if you will chant the holy name more and talk less, that will help you. И если вы будете больше воспевать Харе Кришна и меньше разговаривать, то это поможет вам. And you should chant from the heart. You should feel that you're a sinner, that you're very offensive to devotees, and you should feel that I have to really beg the holy name to be merciful on me. И когда вы будете читать Святое Имя, вы должны действительно понимать, что вы грешник. Вы должны читать Святое Имя от всего, воспевать Святое Имя от всего сердца, понимая, что вы совершаете греховные вещи, и молить Святое Имя и помочь вам. Help me to give up this habit which I've got to offend everyone. Молить Святое Имя о том, чтобы оно помогло вам избавиться от этой привычки оскорбительно относиться к другим. So, some people would go away to the forest and go in a cave and just be on their own, and then you can't offend anyone.
Иногда люди уходят куда-то в лес или в пещеру, и когда они находятся одни, тогда они не могут никого оскорблять. But that's not Krishna consciousness. Но это не является сознанием Кришны. The Krishna conscious solution is to chant the holy name. И решение в сознании Кришны, воспевание святого имени. Constantly chant the holy name. You don't need to say anything else. You just chant the holy name. Постоянное воспевание святого имени, то есть вам не нужно говорить что-либо еще, вы постоянно воспеваете святое имя. And you see, if you really take the shelter of the holy name, then you can give up this habit of insulting and being nasty to people. И если вы действительно примете прибежище святого имени, то вы оставите эту привычку быть грубым с другими людьми. You're being influenced by Kali Yuga. Kali Yuga has that nature to make you irritable and nasty and insulting to people. И вы находитесь под влиянием Кали-юги, она влияет на вас таким образом, что заставляет вас быть грубым с другими людьми, раздражительным. But a devotee is transcendental. A devotee is not under this influence of Kali-yuga. You have to take shelter of the holy name. Но преданные не трансцендентны, они не попадают под это влияние Кали-юги. Вы должны принять прибежище у святого имени. So you can change. You can change. But you have to want to change. Вы можете измениться, но для этого вы должны хотеть измениться. You have to really want to get the mercy of the holy name. Вы действительно должны хотеть получить милость святого имени. So constant chanting of the holy name will help you. Поэтому постоянное воспевание святого имени поможет вам. Okay. Next question? Yeah. Валентина Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, собравшиеся преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. В Бхагавад-гите 18.2 сказано, что отказ от деятельности ради удовлетворения материальных желаний называется саньяса, а отказ от плодов всякой деятельности именуется отрешенностью тьяга. Вопрос. Прабхупада просил стать на совершенном саньясе, там, где мы находимся. И вот не доходит мне разница, принципиальная разница. Везде отказ от плодов. Правильно ли я поняла, что тьяга только в гунах, саньяса вне гун? Помогите разобраться. Hare Krishna Guru Maharaj and all devotees, please accept my humble businesses. In Bhagavad Gita, in 18 chapter, verse number 2, it said that renunciation of activities for the satisfaction of material desires is called sannyasa, and the renunciation of the fruits of all activities is called detachment, tyaga. The question is, Prabhupada asks to become a perfect sannyasi wherever we are. Do I understand correctly that the craving is only in the gunas, and sannyasa is outside of the gunas? No. Sannyasa is not outside of... So tyaga is in gunas and sannyasa is outside the gunas. No. Нет. Not like that. Не так. Sannyasa... Well, it's a question of how you understand sannyasa. Это вопрос того, как вы понимаете sannyasu. Right. One who works, who is not attached to the fruits of his work, then he is considered to be actually sannyas. Тот, кто не привязан к плодам своего труда, считается саньяси. You see, sometimes people think sannyas means to give up work. They talk of sannyas as karma sannyas, that you renounce work. They won't do any work.
Иногда люди думают, что саньяса – это карма саньяса, что значит отречься от работы. But that is not as good as working without attachment to the result. Но это не так хорошо, как работа без привязанности к плодам труда. One who works and gives the results to Krishna, he is actually sannyasi. На самом деле, тот, кто работает и дает свои плоды Кришне, он на самом деле является саньяси. Prabhupada writes about how devotees may be working in a factory or in the office, but they're giving their hard-earned money for the service of Krishna. Ещё Прабхупада приводил пример, как преданные работают на заводе или в офисе, но они отдают плоды своего труда Кришне. So he said these people are actually in the renounced, they're actually sannyasis, they're in the renounced order of life. И говорится, что такие у людей являются на самом деле саньяси, они находятся, следуют отреченному укладу жизни, образу жизни. So actually there's no difference between sannyas and renounce and tyaga. И на самом деле нет особой разницы между саньяс и тягой. It's the same. One who's a sannyasi is a tyagi. Тот, кто является саньяси, является и тяги. And one who's actually tyagi, he is a sannyasi. А тот, кто является тяги, на самом деле является саньяси. But he may be married, he may be in family life, but he could be a sannyasi. Но он может быть состоять в браке, может вести семейную жизнь, но в то же время быть саньяси. So are they in the modes of nature? Поэтому находятся ли они в гунах? Well, if they surrender the results to Krishna, they're not in the modes of nature. Если вы отдаете результаты Кришне, то они находятся вне материальной природы. Yes? Next question. Hare Krishna. Можно тут дополнить? Правильно я поняла? Ну, занимаясь карма-йогой в сознании Кришны, та же саньяса, то есть вот если действовать без привязанности к материальным плодам. Является ли саньясой? Ну да, конечно. My understand correctly. Does it mean that when we do karma kanda in Krishna consciousness, it's the same like sannyasa? Karma kanda is not in Krishna consciousness. Karma yoga. Yes, karma yoga in Krishna consciousness. Is it the same as what? Sannyasa. Well, there's different levels of karma yoga. There's niskam karma yoga and sakam karma yoga. Sakam karma yoga is working for Krishna, but you're still attached to the results a bit. И есть различные йоги, различные уровни карма-йоги. Есть сакама-карма-йога, есть нишкама-карма-йога. И сакама-карма-йога — это когда вы отдаете, когда вы работаете для Кришны. Work for Krishna, but results is for material pleasure, yeah? We're attached to the result. Это когда вы отдаете плоды Кришне, но вы привязаны при этом к результату. But niskam karma yoga, we're not attached to the results. We've given up the attachment to the results, and we're working for Krishna. So that is like bhakti yoga or Krishna consciousness. Но нишкама карма йога — это когда мы не привязаны к плодам своего труда, и это уже подобно бхакти йоге. Yes. Да, это же понятно, да, все теперь? Next question, yeah? Yeah. Да. Следующий вопрос Елена Миронова Матаджи. Спасибо большое, Харе Кришна, мои поклоны, дорогие преданные. В лекции говорилось, что продолжительность жизни преданных, которые посвятили свою жизнь Господу, больше, чем у людей, которые не занимаются преданным служением. Но у многих людей, которые ничего не знают о Кришне, продолжительность жизни внешней, да, если посмотреть, больше, чем у
чем у преданных. Например, моя свекровь живет 86 лет, но она не является преданной. Но многие преданные не доживают, например, до этого возраста. Как нужно это понимать? И у меня будет еще второй вопрос. Hare Krishna, please accept my humble obeisances, Your Holiness and the devotees. I have two questions. The first one is, in the lecture you said that the longevity of devotees who devoted their lives to the Lord is longer than people. Than of the people who are not engaged in devotional service. But many people who do not know anything about Krishna have a longer life than devotees. For example, my mother-in-law lives, she is 86 now, and she is not devotee at all. But many devotees do not live until this age. How we should understand this? We should understand when a devotee dies, he dies to live, because he goes to Krishna. И мы должны понимать, что когда преданный умирает, это значит, он умирает ради того, чтобы жить. Он идет к Кришне. But the people who are not devoted, they may live in the material world they're living, but their lives have no meaning. Но люди, которые не являются преданными Кришне, они могут жить в материальном мире, но их жизнь не имеет смысла. They just live with all their material attachments, their family, their home, their dog, their all those things to attach to. И они просто живут в привязанности к своей семье, собакам, к своей жизни, к всему тому, что они привязаны. So when they die, then they feel so much pain, they feel so much separation from the things they're attached to. И когда они умирают, они чувствуют очень сильную боль от того, что они разлучаются с тем, к чему они очень привязаны. And they don't know where they're going to go when they die. И они не знают, куда они отправятся, когда они умрут. But devotees know where they're going to go. Ну, преданные знают. Okay. Yeah. Next question? Yeah. Следующий вопрос, Матрич, пожалуйста. Ну вот, наверное, второй уже Махарадж ответил. Ну, давайте попробуем, может быть, он что-то еще добавит. В Бхагавад-гите говорится, что тот преданный, который полностью предался Господу, сразу же возвращается к нему. Правильно ли понимать, что такой преданный оставляет тело и возвращается в духовный мир? Это может произойти в любом возрасте. То есть нам не нужно думать, что преданное служение продлит наше существование в материальном мире. Это не должно быть мотивом преданного служения. In Bhagavad Gita, it said that a devotee who is completely surrendered to the Lord immediately come back to Him. And as I understand it, such a devotee leaves the body and returns to the spiritual world, and this can happen at any age. That is, as I understand it, we do not need to think that devotional service will prolong our existence in the material world. This should not be a motive in devotional service. Do you understand correctly? Yes. Да, верно понимаете. Yeah, we shouldn't have any motive. We just simply surrender to Krishna. У нас не должно быть никакого мотива, мы просто предаемся Кришне. We live by the grace of Krishna, we die by the grace of Krishna. Мы живем по милости Кришны, и мы умираем по милости Кришны. Mm-hmm. Any other question? Еще вопросы? Лена Дмитриева Матыча, ваш вопрос, пожалуйста. У нас в понедельник Нитянанда Троюдаши будет праздноваться. Пожалуйста, Гуру Махарадж, настройте нас к этому празднику и подскажите, как нам молиться Господу Нитянанде. Спасибо. On Monday we have Nityananda Trayodashi, and Guru Maharaj, please give instructions
for this day, for us, set up us for this day and tell us how we should pray to Lord Nityananda. Oh, okay. So on Monday, Lord Nityananda's appearance day, we pray to Lord Nityananda that we can engage in his service. Lord Nityananda was engaged by Lord Chaitanya to go everywhere and give the chanting of the holy name and to ask people to chant the name of Krishna and read the books about Krishna and worship Krishna. And so we want to help Lord Nityananda in his mission and take up that same work. День явления Господа Нитянанды, и нам следует молиться Господу Нитянанде в таком русле, что Господь Чайтанья воодушевил Господа Нитянанду ходить от дома к дому и проповедовать славу Господу, воспевать святое имя, распространять книги и проповедовать. Таким образом, мы должны молить Господа Нитянанды о том, чтобы мы могли также делать это и помогать ему в его миссии. And Lord Nityananda is famous for delivering Jagai and Madhai, very fallen souls. So if we take up the work of trying to deliver people like Jagai and Madhai, it will be very pleasing to Lord Nityananda. И Господь Нитянанда известен тем, что он, скажем так, освободил Джагая и Мадхая, да, привел их в нормальное состояние, скажем так, да, и таким образом мы также должны молить Господа Нитянанда, чтобы у нас была такая возможность освобождать других людей, приводить их в чувство. So Lord Nityananda is no different from Lord Balaram, and he's the original spiritual master. So by the mercy of the spiritual master, we get the mercy of Krishna. И Господь Нитянанда не отличен от Господа Баларама, он истинный духовный учитель. И таким образом, по милости духовного учителя, по милости Господа Баларамы, по милости Господа Нитянанды, мы получаем милость Кришны. We cannot approach Krishna directly. We have to go to Krishna through his devotee, through the spiritual master. So Lord Nityananda is the original spiritual master. And if we can get the mercy of Lord Nityananda, then certainly we'll get the mercy of Krishna. И мы не можем обратиться к Кришне напрямую. Мы обращаемся к Кришне через его преданных, через духовного учителя, через Господа Нитянанду, и мы хотим получить милость Господа Нитянанды, чтобы в результате этого получить милость Кришны. So your question is very nice. Thank you very much. Спасибо за очень хороший вопрос. Yes, we all want to get the mercy of Lord Nityananda. Мы все хотим получить милость Господа Нитянанды. Да, Марта, я хотела уточнить. Да, вот, ну, говорится, что когда Господь является в какой-то вот форме, то Он, ну, как-то нам, наши анархии помогает. Это самое сжечь. Вот какую анарху забирает Господь Нитянанда? It says that when God comes here in some form, he comes to just take away our anarthas. So which anartha should Nityananda take away from us? Well, he would take away that pride. Он забирает гордость. Because to take up the work of Lord Nityananda, we have to be very humble. Чтобы заниматься той деятельностью, которую хочет от нас Господь Нитянанда, то есть выполнять работу Господа, он хочет, чтобы мы были смиренными. So the anartha of ahankar, false ego. Таким образом, анартха аханкара, ложного эго. Thinking I am the body. То, что мы думаем, что мы тела. And thinking everything in relation to my body is mine. И мы думаем, что все, что связано с моим телом, является моим.
So this is the mercy of Lord Nityananda. То есть он забирает это все, и такова милость Господа Нитянанды. Ай, спасибо большое. Thank you very much. Next question. Yes. Валентина Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Отлично. Я сейчас ответил частично. Когда что-то понял, ты хочешь этим делиться с преданными, ну и не только с преданными, со всеми. Не хватает сострадания, любви. Получается с позиции гордости. Как занять смиренное состояние, научиться правильно нести знания, убрать ложное эго? Hare Krishna, when you understand something, you want to share it with with other devotees, and not only with the devotees, but there is not enough compassion and love, and it turns out from the position of pride. How to take a humble state and learn how to properly carry knowledge, removing the false ego? Well, that is a process of Krishna consciousness. Simply by becoming Krishna conscious, then we'll get rid of all these problems. Это процесс преданного служения. Просто когда мы становимся сознающими Кришну, мы избавляемся от всего этого. The more we surrender to Krishna and take shelter of the holy name and engage ourselves in devotional service, then these faults will all be removed. Чем больше мы предаемся Кришне и вовлекаемся и занимаемся преданным служением, тем сильнее мы избавляемся от ложного эго таким образом, и все эти вещи, они уничтожаются. So when we sincerely desire to purify ourselves and to get rid of these things, then we will take wholeheartedly to the process of Krishna consciousness. Когда мы искренне хотим избавиться от всех этих недостатков, от всех этих вещей, тогда мы полностью со всем сердцем погружаемся в процесс преданного служения. Okay. Any other questions? Есть ли еще вопросы? Я хотела уточнить, Матаджи, Татьяна. Такой вопрос. Вот я сама являюсь еще нечистой, да, и иду распространять это знание, книги, и получается, что не совсем как-то правильно. То есть, по идее, тот, кто распространяет книги, он должен быть уже с хорошими качествами, он должен быть уже, ну, такой хороший преданный. А как вот быть тем преданным, которые еще сами не доросли, но уже идут распространять книги? I'm not a pure devotee, I'm not very pure, but I go and distribute books. And as far as I understand, that those devotees who are just distributing books, they should have very good qualities, they should be pure, but what should I do, and devotees like me who are not very pure in such situations? Well, you should keep distributing books, and if you keep distributing books and telling people about Krishna, then you will become pure. Вы должны продолжать распространять книги, если вы будете делать это и рассказывать людям о Кришне, то вы станете чисты. You know, when you distribute books, remember that your duty is to tell people about Krishna. Когда вы распространяете книги, вы должны помнить о том, что ваша обязанность рассказать людям о Кришне. You know, you're a young woman, and you go out there and distribute books, and young men will come to you, and they may flirt with you, and you know, you have to be careful. Вы молодая женщина, и когда вы выходите на распространение книг, вы должны, то молодые мужчины могут подходить к вам и флиртовать с вами, поэтому вы должны быть очень осторожны. So you have to keep the conversation Krishna conscious. То есть вы должны поддерживать беседу в русле сознания Кришны. Just be careful that you don't get degraded by a contact with materialistic people.
То есть будьте осторожны в том, чтобы не деградировать из-за контакта с материалистичными людьми. But your duty as a book distributor is to tell people about Krishna. И ваша обязанность как распространителя книг рассказывать людям о Кришне. So it's important, you know, when you go out there, you should be careful that you're presentable as a chaste woman. You know, don't have your hair untied. Your hair must be tied up. Your hair must be bound, or, you know, it shouldn't just be hanging down over your shoulders. Поэтому вы должны быть очень внимательны и осторожны, когда вы выходите распространять книги. То есть вы должны вести себя как целомудренная женщина. Ваши волосы должны быть завязаны. Они не должны быть распущены. Present the books. Don't just present yourself. Представляйте книги, не представляйте саму себя. Не презентуйте саму себя. I know it's a challenge because you're a young woman, and you know, and the young men will naturally be attracted to you. Да, это серьезный вызов, потому что вы молодая женщина, и мужчины могут привлекаться вами. But keep yourself chaste. That's very important. Но сохраняйте свое целомудрие. Это очень важно. Okay. Thank you. Есть ли еще вопросы? No more questions. Oh, okay. So thank you very much, Tatyana. And today, is Ekadasi here? Also Ekadasi there? Всем большое спасибо. Сегодня здесь Экадыши, а у вас Экадыши? Yes, we have Экадыши today here. So the Экадыши is fasting until noon because tomorrow is the appearance day of Varahadev. И сегодня мы постимся до полудня, поскольку завтра день явления Господа Варахадева. So the fasting is done today for tomorrow. Поэтому мы сегодня постимся за завтра. So try to fast until noon, at least. Постись, по крайней мере, поститься до обеда. And we hope you will have a nice Nityananda Trayodasi on Monday. И в понедельник у нас будет Нитьянанда Трайодаши. And we'll see you next week. Увидимся с вами на следующей неделе. Thank you very much. All glories to Srila Prabhupada. All glories to the assembled devotees. Всем спасибо большое. Вся слава Шри Прабхупаде. Вся слава всем собравшимся преданным. And thank you. Hare Krishna.